Век живи, век учись. Если бы в моей молодости был этот способ, самоделов не угробил бы столько стен, а весь секрет в токопроводящей ленте, которая позволяет провести электричество без штрабления. Смотрите, как я легко ее клею к стене и соединяю специальными разъемами на концах. Ну а чтобы это чудо не было видно, можно пройтись краской. А лучше перешлите этот способ своим друзьям, ведь так вы сохраните не только стены, но и свой кошелек. Потому что такая лента есть на маркетплейсах всего за 89 рублей, и Самоделов оставил для вас артикул по ссылке в шапке профиля.